Дорогие друзья, с вами Петрат, и сегодня я вам покажу механический камин. Как его сделать? Он загрузится. Строительный новый мир. Но вы можете этот механический камин сделать дома, конечно. С чего хотите, но я делаю из порционника и железные решетки. Нам понадобится легкий поршень, красный факел, рычаг, повторитель, красный камень и адский блок. Раздатчик еще. Пошел вон. Ты не мешаешь. Раздатчик. Мы взяли. Теперь мы раздатчик вот так таким вот образом ставим. И вот так одним блоком. И вот так должны выкопать и легкий поршень, и адский блок. Ну, тут разобрать, закрою решеткой. Ой, не рычаг, тут нам понадобится окно. Ну, какой вы захотите, но я выберу камень. Так вот тут закрываем тоже. В эти стороны и в эти стороны и вот так вот ставим кнопки. И, конечно, мы сейчас перейдем сюда вот. Мы должны поставить красный факел. Вот такие. У нас получился вот такой вот. Ну, и теперь сюда вот ставим. И сюда редстоун тоже. Постойте, какую сделаю, как-то не очень. Все хорошо запахло. Вот. Вспомнил. Это удаляем. И нам нужны зажигалки. Одна зажигалка помогнила, конечно. Как бы не называю это зажигалкой. Ставим раздатчик по одному, в один раздатчик одну зажигалку. Теперь я тут закрываю железной решеткой. На эту кнопку нажимаю. Огонь вечно будет гореть. На эту нажимаю. Огонь исчезает. На эту делаю. Огонь зажигается. И на эту нажимаю. Исчезает. Ну, вы, в общем, поняли секрет. Это очень легкий механизм. Вот. Если понравилось видео, подпишитесь на канал, ставьте лайк. И всем удачи. Всем пока.